Друзья, всем привет! Автомобиль Renault Logan. Слышатся какие-то звуки на холостом ходу. Все это началось. Сейчас я вам расскажу. Сначала вам покажу. Сейчас запущу. Раз. Это получается вот она на теплую, грубо говоря, на горячую. Вот. Сейчас покажу поближе звук. Где-то вот с этой части вот он доносится. Это все началось у меня. Сейчас я расскажу. Это у меня все началось. По трассе я ехал, получается. И у меня прогорела свеча. Не было у меня поменять свечника, и свечки не было, и вот на 3 цилиндрах я ехал. И вот какие могли быть последствия после такой езды. То, что я вот ехал, мне надо было до дома обязательно доехать, и вот мне 500 километров я ехал. То есть заехал к одному специалисту, говорит, что поршня у тебя стучит, хотя они реношками занимаются. То есть как-то так. Еще одно видео у меня выйдет на канале, я вам покажу, как на холодную. То есть на холодную заводишь, она сильно усиливается звук, а на горячую он как, стихает все равно. То есть либо это клапан, либо что, вот завтра я поеду на регулировку, и потом уже будет известно, что случилось с этим. Так что, кому интересно, ребят, в комментариях, пожалуйста, напишите, может, у кого-то было, потому что я смотрел тоже сам на ютубе. Говорят, что как вроде клапан, что распредвал износился. Да, блин, что гадать, надо проще вскрывать. Так что завтра я видео засниму вам на холодную, когда поеду клапана регулировать. Покажу.